Всем привет! И сегодня я буду снимать симулятор рыбалки как в жизни. Давай прокатимся на лодке, чтобы найти хорошее место для рыбалки. Двигайся вперед, нажимая на правую часть экрана. Ага, поехали! Вау! Сколько сундучков, рыбок. Надеюсь, что кто-то это будет смотреть. Это очень хорошее. Вау, здесь полно рыб. Это хорошее место, рыбалка. Будет приятно. Удерживай кнопку «Забрасывай» в течение 2 секунд. Учтите, что крупная рыба живет на глубине. Уху! Ага. Ребенок. Нести. Учить. Так. Удочкой более высокого уровня можно ловить рыбу более высокого уровня. Логично. Очень логично. Попробуй улучшить удочку. Длинная леска позволяет опускать глубже. Учите леску. Катушка увеличит общую длину лески. Учите катушку. Зайдите в магазин, чтобы посмотреть. Секунду. В магазине можно приобрести улучшение на наживку и специальную наживку. Можно также покупать лодки и одежду. Теперь вы можете бесплатно наслаждаться рыбалкой. Получить подарочек. Эй! Все, мы подаем. Да. Уху! Хоба! Погнали! Стоять! Блин! Как? Хоба! Так, в море вы нашли сундук с сокровищами. Можно заработать золото по кусочку ящиком. Получить. Поплыли. I lucky boy. Ну-ка, что у нас здесь за рыбки? Ой. Ава. Использовать наживку. Вот, давай. Блин. Ага. Давай. Блин. Давай. Может, удочку улучшить? Да блин. Достал меня.
И это же рыбалка. Думаю, я смогу достать золотой из ящика под водой. О-о-о! Хоп! Вести. Не буду. Так, ловим рыбку. Ладно, давай я улучшу удочку до третьего. Леску и оце. И удочку. Все. Можно забрасывать. О! Оце нормально. Да ну. Назад. А! Синий там. Ловим дальше рыбку. Ну что, больше баблишка наша, баблишка. Рыбалим. Блин. Значит, поехали вперед. Ова! Облачко. Как красиво назвали рыбу фу. А тут ее садок полон. Что за садок? Ой! Садок. Рыбу из садка можно продать или переименовать. Ага, хорошо. Нет, не хочу я эту рыбу. А я эту рыбу не хочу. Да, бляха-муха. Да, продаем. Все. Теперь садок. Держать. Блин. Садок. Держать. Держать. Все остальное продаем. Поплыли на рыбалку. О, сундук. А, это уже дальше. Па-бам. Ран, Вася, ран. Оп. Ладно. Блин. Хватит. Открываем сундучок. Ой. Все, мы продолжаем. Забросить удочку. Уху! Магазин. Шел в магазине. Причудливая наживка. Ну, взять. Ага, их нужно куплять. Смысл скрывать наживку на 9 секунд? Угу.
персонаж. Рыболов, любитель, начинающий рыболов, профессиональный рыболов, легендарный рыболов. Удочка. Все. Туди. Забрасываем. Уху. Бля. Мое. Ну еще раз забрось. Давай. Не дотягивается. Ах ты ж. Поехали обратно. Во. Забросить. Успешно. Да не надо. Так. Тут этой рыбки нет. Оба. Нести. Не-не-не-не-не. Во. А. Хитрые рыбы. Нести домой. Облечку. Облечку. А на аквариум. Вот мы раз, два, три. Ладно, наверное, всем пока. До новых встреч. Пока-пока.